Максим бужанський слуга народу член Комітету Верховної ради зпытань про охорони прости господи Человек, яка мала б розуміти, як треба забезпечувати право громадян на защиту свого життя після вбивства Андрія порубія він запропонував наступне далі мовою оригіналу в интересах нашего государства нужно срочно сделать так чтобы на каждом фонарном столбе висела видеокамера доступ который был строго верифицирован и находился только у МВД, чтобы об этом знал каждый житель каждого глухого села, что незамеченным в случае совершения преступления уйти не сможет никто. Не знаю, как у вас, но когда я чую фразу «чтобы на каждом фонарном столбе», у меня возникают совсем другие ассоциации, геть не связанные с видеокамерами. Ну, кто зрозумів, то и зрозумів. Но вернемся к рецепту безопасности по бужанским Тобто не вистачає нам МВС та Нацполіції, не вистачає. Треба посилити їхню присутність та контроль над нами. Соромлюсь спитати, це вже і є обіцяне вашою партією перед виборами народовладдя? чи ми тільки на шляху до нього? Але в наступному дописі Бужанський взагалі сягнув апогею диктаторських фантазій. На улицях повинні з'явитися десятки, а возможно сотні рамок металоіскателей. Да, это украдет у каждого из нас минут 30-40 в день, но каждый будет спокоен, что вокруг него нет людей, скрытно несущих с собой оружие, представляющих угрозу. И я уже уявляю все в динамике. Громадяне Украины под тотальным наглядом видеокамер стоят в чергах на прохід рамки металлодетекторов. Это гениально. Дивно, что в других странах еще никто до этого не додумался. У меня осталось только одно вопрос. Что говорят лекари?